ну ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам бегал так упрямо. И если бы не твой милый голосок, я бы упал, сделал последний вздох. И звезды мирно падали, как будто до меня. Hyunju, I found the exit. We can all get out of here now. Come on, come on.